Сказал, мы вышли гулять. Тут такая метель на улице. Да? Пошли. Пойдем. По сугробам, сказал. У нас тут сугробы. Сейчас наметет. Пойдем. Давай, гуляй. Ой, скажи, сколько снега. Ой, сколько снега, скажи. Сколько можно вкусного поесть. И в магазин сразу прятаться. Между домами такой ветер сильный дует. Метель. Где-то лысо, где-то сугробы. Все, пришла зима. Где моя собака? Пустите погреться, пожалуйста, собачку. Тобик, пошли гулять. Или домой пошли. Давай, вылазь. О, снегоуборочные машины едут. Раз, два, три. Красота.